Представляете изначально, кто Да. Садаев Салман Юбович, председатель правления Всеукраинской общественной организации «Диаспора чеченского народа». Наша организация была организована в 2011 году. Реально мы начали работать с января 2012 года. Вначале, когда мы организовались и думали о том, с чего начать, мы Ставили перед собой задачу, прежде всего, работать так, чтобы показать культуру чеченского народа в украинском обществе. Как она ассимилируется и как она вживается в культуру, в культуру украинского общества у нас были негативные примеры того, что чеченец, образ чеченца в украинском обществе, и не только в украинском обществе, был как образ бандита, образ человека с ружьем. Поэтому мы хотели развенчать, развенчать этот образ. И мы думали, с чего начать. Единогласно после определенных дискуссий мы пришли к выводу, что нужно, нужно начинать показывать свою работу через культуру, проводя культурные мероприятия, организовывая культурные мероприятия, приглашая деятелей культуры, литературы украинского общества из Чеченской республики. И вот таким образом мы пришли к тому, что нужно начинать с проведения культурных мероприятий, ну и самое эффективное нам показалось, что делать это через библиотеки. Библиотека это такое, такое заведение, где, где очень много пересекается именно людей, которые, которые читают, то есть образованных людей. И через них мы хотели вот донести нашу культуру до всего остального общества. И спасибо руководству Демеевской библиотеки, которые нас в 2012 году впервые приняли к себе и мы провели день культуры чеченского народа в Демеевской библиотеке. После этого мы еще не раз собирались в Демеевской библиотеке, где проводили различные мероприятия, мы участвовали в тех мероприятиях, которые проводила Демеевская библиотека и сами организовывали еще дополнительные мероприятия. Это и день литературы у нас здесь прошел, и презентацию мы здесь проводили, подписывали договора. То есть мы считаем, что благодаря вот Демеевской библиотеке мы как бы начали очень активную и плодотворную свою работу в плане развития культурных связей и показать чеченскую культуру украинскому народу. Я считаю, что не должен стоять вопрос о том, что нужны библиотеки или нет, особенно такая библиотека со столетней историей, как Гемеевская библиотека. Этот вопрос не должен стоять, а ее необходимо. То есть она, конечно, нужна. Сейчас, секунду вы видите, вот какой вы видите библиотеку в будущем, какая она должна быть? Вот, вот вы бы как хотели видеть? Ну, я не знаю, насколько, какое вы имеете в виду период будущего. Наверное, если мы живем сейчас в информационном мире, в мире разви, развития Технологии. информационных технологий, наверное, это, скорее всего, будет связано с какими-то компьютерными технологиями. Я вот сейчас уже не знаю, когда я последний раз в Киеве видел в метро человека, который сидит с книжкой. Читает. Раньше все были с книжками. Сейчас сидят с электронными книгами и читают электронные книжки. Наверное, хотим мы этого или не хотим, к сожалению, вот основная масса людей в связи с тем, что это удобно читает все-таки в общественных местах, где-то в городе находясь, они читают все-таки электронные. Но бумажный вариант книги это тоже незаменимый вариант, потому что там и дизайн, там, и, там другая культура. И, конечно, это тоже должно остаться, и люди приходят сюда именно для того, чтобы почитать именно такие книги, которые, которые мы раньше читали молодежь в основном, наверное, приходит там какие-то тематические какие-то вопросы да. решать, но более старшее поколение именно приходит для того, чтобы, Только для, для того, чтобы посмотреть, вот, какая-то ностальгия может быть по прошлому. И это отнимать у людей нельзя. А как вы смотрите, вот, что в библиотеке это были вот, проводились дни культуры, общения, разные э, культурно-просветницкие заходы. Ну, вот это, я, я, с этого и начал, что да поскольку вот мы у нас у нас стоял выбор, как с чего начать, и мы увидели, что именно с библиотеки библиотека это самое вот то место, где через через которое мы могли бы в массу донести вот свое видение свою культуру, если мы живем на территории там того государства, которое не, не сталкивается с этим массово, то лучше, чем библиотека, мы мы не нашли. Потому что сюда ходят люди, люди, которые настроены именно на, на, на то, чтобы воспринимать эту информацию. Есть люди, которым ты говори не говори, оно все равно пролетает мимо. А вот через библиотеку, через культурное заведение сюда ходят люди, которым это нужно и которые потом несут дальше, глубже, выходя из библиотеки, они в семье, они в обществе, они в организациях своих. Там, где работают, они рассказывают, и вот таким образом оно расходится, растекается и утверждается в обществе.